यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुं विनुतारिणं परमानन्दमाधवम्. Who will translate? I'm starting, but later come as good translator. Okay. So what is written on the board? 27. 27. But 27 has no purport. Yes, is next also. Okay. One 27. All right. So let us recite the verse 27. Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 20, Text 27. Vanaukashaha pramodita vanarajir madhuchyuta Jaladhara girirnadat asanna dadrishe guha. Aborigine or they are ordinary girls. Итак, в городе мы не можем увидеть таких деревенских девушек. Вот, в городе они все городские, а в Вриндаване мы можем увидеть деревенских девушек-гопи. Even the gopis, they could not read and write properly. Cannot read. Yeah. Гопи они даже не читают. So these Aborigine girls also, they are not educated. Они также не слишком образованы. But they are so lucky that they appeared in the same land where Krishna appeared. Но тем не менее они очень удачливы, поскольку они были в том месте, где явился Кришна. And they live very simple life. И они ведут очень простой образ жизни. But they are very, very happy. И они очень-очень счастливы при этом. In Vrindavan, every living entity is a devotee of Lord Krishna. Во Вриндаване каждое живое существо является преданным Кришне. Even the trees are devotees of Lord Krishna. Даже деревья они являются преданными Кришне. So, devotion or love means to give something to Krishna. Любовь преданных означает, что они дают что-то для Кришны. So, the tree are producing fruits, then honey, then sweet sap, they are producing so many things. Деревья они дают сладкие плоды, пчелы они берут с этих деревьев мед, и таким образом они делают свои предложения Кришне. And the mountain also devotee. И горы они тоже являются преданными. Especially in Vrindavan, that famous mountain, Govardhan, Особенно даже в наши дни мы знаем, кто на Govardhan. it is written in Srimad Bhagavatam, Haridasa Varjam, best of the servant of Hari, servant of Krishna. Govardhan называют лучшим слугой Хари, Господа Кришны. So what mountain will give? Mountain is here, it is written mountain is giving waterfalls, stream of waters. И также он Govardhan имеет водопады. So mountain is producing waterfalls to please Krishna. И эти водопады, они образовывают озера, которые также приносят удовлетворение Кришне. So these waterfalls are producing nice sound. И также эти водопады, они издают прекраснейший звук. And the sound was resounded. Sound was reflected, resounded. И эти звуки, они дают отражение. So that means there are some caves also, caves. Создается эффект эха. Yeah. So when the waterfalls sound was resounded, then Krishna could understand that there are many caves nearby. Когда этот водопад падает, звук отражается, и Кришна понимает, что это музыка такая прекрасная для него. So these caves are also Krishna's devotee. И поэтому водопады, они тоже являются преданными Кришне. The caves are inviting Krishna, please come, please come. И они приглашают Кришну, Кришна, пожалуйста, приди. And play within us. И поиграй, пожалуйста, с нами. And there are many trees with hollow, with
inside tree, not like the small tree, very big trees with big hollow inside. Hollow, what means hollow? Empty space. Inside tree, окей, inside ясно, tree. ясно. И также деревья, очень большие деревья, внутри этих деревьев есть отверстие, духов. So they also wanted that Krishna can come and play within our hollow, within our empty И space. они также приглашают Кришну, пожалуйста, залезь в это другое, поиграйся с нами. And Vrindavan means reciprocation of love. И Вриндаван, он означает тот, кто отвечает любовью. The trees, the birds, the animals, the caves, the hollow of the trees, everybody, everything wants to serve Krishna with love. И все деревья, все водопады, даже деревья, в которых есть тепло, они все приглашают Кришну для того, чтобы предложить ему свое служение. And Krishna also wants to satisfy all the devotees. И Кришна, он очень удовлетворен служением своих преданных. So he also wants to play within the caves, within the hollow of trees. И ему также очень нравится играть на деревьях, в водопаде. Okay, so now the next verse, 28, which is purport. Следующий стих это 28. Kachid vanaspati krode gohayam chabhivarshati nirvisha bhagavan reme kandamula Falasana. Ашана, кушающая. Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Srila Prabhupada ki jai. Перевод и комментарий disciple Прабхупада. Yeah, disciple of Prabhupada. Это комментарии учеников Шрила Прабхупады. Yeah. Перевод. When it rained, the Lord would sometimes enter a cave or the hollow of a tree to play and to eat roots and fruits. Когда шел дождь, Господь иногда забирался в дупло дерева и укрывался в пещере. Там он играл или подкреплялся фруктами и кореньями. Purport. Srila Sanatana Goswami explains that during the rainy season, bulbs and roots are very tender and palatable, and Lord Krishna would eat them along with wild fruits found in the forest. Lord Krishna and his young boyfriends would sit in the hollow of a tree or within a cave and enjoy pastimes while waiting for the rain to stop. Шрила Санатана Госвами объясняет, что во время сезона дождей клубни и коренья становятся очень нежными и вкусными. И Господь Кришна с удовольствием ел их и плоды диких деревьев, росших в лесу. Скрываясь от дождя в дупле или пещере, Кришна и его друзья проводили время за веселыми играми. So this chapter is entitled The Rainy Season and Autumn in Vrindavan. Итак, эта глава называется «Сезон дождей и осень во Вриндаване». So the exact season is going on in Mayapur now. На самом деле этот сезон сейчас в Майяпуре происходит. Now it is starting of the autumn and rainy season is also going on. Итак, сезон дождей, он сейчас продолжается в Майяпуре. So in a very good time we are hearing about rainy season in Vrindavan at Krishna's time. И это время года, оно очень приятно во Вриндаване. Кришна проводит там свои игры. So in Vrindavan, seasons are not controlling Krishna, but Krishna is controlling seasons. И все во Вриндаване контролирует Кришна, но на самом деле сезон это дождей, он контролирует Кришну. Of course, in the material world also, everything is controlled by Krishna. И даже в материальном мире на самом деле все находится под контролем Кришны. But in material world, they are following very strict rules enacted by demigods. Krishna has handed over many responsibilities to demigods. Кришна, он предоставил управление этого материального мира полубогам. И эти полубоги, они управляют всем в этом материальном мире. But the same seasons, when they serve in Vrindavan, their motive is to satisfy Krishna directly. Но когда происходит сезон дождей во Вриндаване, все направлено на то, чтобы доставить удовольствие Кришне.
Of course, the incident we are reading here, it happened in Bhomo Brindavan, earthly Brindavan in Uttar Pradesh, earthly Brindavan. What we are, because it is the description of Bhomo Brindavan, Brindavan on Earth planet. То есть это все происходит в Бхума Вриндаване, Уттар-Прадеше. But here also, when Krishna was enacting his pastimes, the seasons are trying to satisfy him, to serve him. И когда происходят игры во Вриндаване, все сезоны, они пытаются удовлетворить Кришну, доставить ему удовольствие. There was rainy season because Krishna wanted rainy season. И этот сезон во Вриндаване, сезон дождей, он происходит лишь потому, что этого хочет Кришна. So when it was raining, Krishna entered sometimes into a cave, mountain cave, or into a hollow of a tree. И когда происходит этот сезон дождей, идет дождь, иногда Кришна, он укрывается в пещерах, иногда он укрывается в дупле деревьев. And as he is God, Krishna is God, at the same time he could enter into many hollows of many trees and many caves. Same time he could enter into different caves and different hollow of trees. И поскольку Кришна, он верховная личность Бога, он может одновременно находиться в многих пещерах и в многих дуплах деревьев. And he was there not as punishment but to play. И это на самом деле не является каким-то наказанием для Кришны, что он попадает туда. Это для него игра. Because by Krishna's desire, all these hollow and the caves are very big, huge. The hollow of trees are big, very big, and the caves also very big. На самом деле эти дупла деревьев, они очень громадные, точно такие же большие, как пещеры. So, Krishna entered into different hollows and different caves with his friends. И он не просто заходит туда один, в эти дупла деревьев и в пещеру, он заходит туда со своими друзьями. So people sometimes become surprised how God is leading so simple life. И некоторые люди удивляются, как Кришна, верховная личность Бога, может вести такой простой образ жизни. Even ordinary president or ordinary prime minister of a country, they go different places by aeroplane, by helicopter, and Krishna is the original God. He is walking, he is entering into forest, sitting on stone and leading a very simple life. И даже современные президенты, премьер-министры, они летают на роскошных самолетах, живут в роскошных номерах. Но Кришна, он живет во Вриндаване, и он может сидеть просто на каком-то камне. Even demigods, they lead very gorgeous life, opulent life. Даже полубоги, они ведут очень роскошную жизнь. Even earthly VIP, they lead very gorgeous life. Earthly VIP on earth. VIP like president or prime minister, they use helicopter, aeroplane, so many, they stay in a nice hotel. But Krishna is, he is going to forest, sitting on stone. Yeah, how it happens? Да, то есть Кришна, он на самом деле ведет простой образ жизни. Во Вриндаване он может себя очень уютно чувствовать, просто сидя на каком-то камне. В то же время, как премьер-министры и президенты, они летают в роскошных самолетах, живут в роскошных отелях и номерах. And here it is written, he is eating kanda mula. Kanda is round shape roots, and mula is long roots. Он вкушает корни деревьев, то есть он таким образом питается простой пищей. And sometimes he is eating some fruits from forest. И иногда он вкушает плоды прямо из леса. So this is because in Vrindavan everything is oriented with love. Это происходит из-за того, что все во Вриндаване исполнено любви. When love is there, ordinary things become extraordinary. И самые простые вещи, когда присутствует любовь, они становятся экстраординарными.
Suppose very ordinary thing. Suppose this is very costly or cheap, economic. Ну вот смотрите, хотя бы вот эта крышечка для стакана, она очень дешевая. So if Prabhupada, Srila Prabhupada gives you this, then it becomes very, very costly. Но представьте, если эту крышечку вам даст Прабхупада, насколько ценной она сразу становится. So how this, say, 10 rupees or 20 rupees plate becomes so costly when it is coming from Prabhupada? Почему она стала такой дорогой? Лишь из-за того, что ее вам дал Шрила Прабхупада. Because you love Prabhupada and Prabhupada loves you. Поскольку вы любите Прабхупада, Прабхупада вас очень любит. Yeah, I heard when Prabhupada was shaving his hair, many devotees they secretly took some hair. Когда Шрила Прабхупаду брили, очень преданные, многие преданные, они, Шрила Прабхупада не заметил, они брали эти волосы себе. Hair means we throw in the dustbin. But for love, when there is love, ordinary things become very costly. На самом деле волосы, они не являются чем-то ценным, но поскольку это волосы Шрилы Прабхупады, и между преданными Прабхупадой была любовь, эти волосы становились очень ценными. Yeah. And if there is no love, costly things also becomes useless. И если нет любви, даже очень дорогие вещи, они становятся совершенно бесполезными. There is a nice story in Mahabharata. И одна из историй Махабхараты. Krishna went to Hastinapur to stop the battle of Kurukshetra, to stop the war in Kurukshetra. Кришна отправился в Хастинапур для того, чтобы остановить битву при Курукшетре. So he asked Duryodhana to give 5 villages for Pandavas, 5 brothers. He gave 5 villages. И он просил дать всего лишь Дурьодхану, он просил дать всего лишь 5 деревень, и войны не будет. Duryodhana did not accept that proposal. He refused. Дурьодхана, он отказался от этой просьбы Кришны. But that day, Duryodhana cooked so many costly items, so many thousands of costly food Duryodhana prepared. Но поскольку Кришна он являлся послом, он приготовил для него столько много роскошных блюд. And he prepared all these things for Krishna. И он все это приготовил для Кришны. He was thinking, in Dwaraka, Krishna cannot eat nice food. И он думал, что в Двараке на самом деле Кришна не ест хорошей пищи. Because Dwaraka is not as rich as Hastinapur. Поскольку Дварака она не настолько богата, как Хастинапур. It was Duryodhana's thought. Duryodhana was thinking like this. Дурьодхана он думал таким образом. So he thought, I prepared so nice food, Krishna never saw in Dwaraka. Но на самом деле он думал, я сейчас приготовлю столько вкусных блюд, которых он даже не видел в Двараке. And actually he prepared so many costly items. И на самом деле он действительно приготовил все эти блюда. So after the meeting, Duryodhana asked Krishna, please come for lunch. И после переговоров он предложил Кришне, пожалуйста, Кришна, пойдем вместе отобедаем. But Krishna understood there is no love. Но Кришна он понял, что на самом деле в этом предложении нет любви. And without love, costly food is also useless. И без любви эти дорогие все блюда, они бесполезны. So Krishna said, no, I'll not eat. Кришна сказал, нет, я не буду здесь есть. So he went to Vidura's cottage. There was a Vidura's cottage, bamboo made house. So Krishna went there. И Кришна он отправился к Видуре, который жил в бамбуковом жилье, домике. And Vidura knew Krishna is God, supreme, original God. And Vidura's wife also knew from her husband that Krishna is the original God. На самом деле Видура знал, что Кришна это верховная личность Бога, и знала об этом жена Видуры. So Vidura and his wife became like mad. Oh, the supreme personality of Godhead has come to my small bamboo made cottage, bamboo house. И он на самом деле вот, был очень вдохновлен, как это вот сам Господь пришел в мою бамбуковую хижину, чтобы увидеть меня. So they were so happy, but Vidura was not so rich. Он был, Видура очень счастлив, но он не был очень богат. He had some bananas in his house.
И единственное, что у него было в доме, это бананы. So immediately the wife took some banana И она немедленно, жена, она принесла бананы. and she was not looking at banana, she was looking at Krishna's most beautiful face. И она на самом деле даже не смотрела на эти бананы, потому что она смотрела на прекраснейшее лицо Кришны. And she was feeling motherly love to see Krishna's face. Она была поражена, глядя на лицо Кришны. So she was peeling banana and throwing the fruit and giving the skin. При этом она начала очищать бананы, выбрасывать внутренности банана, отдавать Кришне шкурку. And Krishna was eating the banana peel very nicely. И Кришна, он ел эти банановые шкурки. So Vidura saw this. Vidura saw Krishna is eating banana skin. При этом Видура, он нахмурился, он увидел, что жена дает банановые шкурки, и Кришна ест это. We are eating pasta, pizza, we are eating cakes, so many nice things. And Krishna is eating banana skin. Ну, он на самом деле должен есть роскошные торты, а он ест шкурки от банана. How is it possible? Original God is eating banana skin. Как это вообще возможно, как полная личность Бога, он ест шкурки от банана? And when Vidura saw, Vidura wanted to stop. Hey, what are you eating? You are eating skin. И Видура попытался остановить Кришну, он сказал: Кришна, это же банановые шкурки, что ты их ешь? And Krishna stopped Vidura. Stop. Don't disturb. Кришна, он остановил Видуру. He told, don't disturb. I am enjoying banana skin more than nectar. И он сказал: пожалуйста, не останавливай меня, я очень наслаждаюсь этими банановыми шкурками. So Duryodhana was cooking so many nice preparations, so many nice items, but there was no taste. But in Vidura's house, even banana skin became tasteful. Дурьодхана, он приготовил очень много роскошных блюд, но они не имели никакого приятного вкуса. Но здесь, в доме Видуры, он чувствовал величайший вкус от того, что он ест шкурки от банана. So, what is the secret of tasting banana skin? В чем же секрет вкус банановых шкурок? The secret is love. И это секрет любовь. Yeah. If there is love, you can be happy under any circumstances. Если есть любовь, вы будете счастливы при любых обстоятельствах. Of course, our material love is perverted, material love is not pure. Конечно, в материальном мире, этот материальный мир он осквернен. But in Vrindavan, it is not material love, it is 100% pure spiritual love. Но Вриндаван, он не является частью этого материального мира, он чист и духовен. And pure devotees, they reciprocate to Krishna with pure love. И во Вриндаване преданные Кришне, они отвечают ему любовью. And Krishna also reciprocates with pure love. И Кришна, он также отвечает на чистую любовь. And that is real joy, that is real bliss, that is real ananda, pleasure. И на самом деле это является величайшим наслаждением анандой. And when you experience that ananda, everything is blissful. И тот, кто испытывает ананду, он остается блаженным. Yeah. Banana skin becomes tasty. И банановые шкурки, они были блаженны, очень вкусные. And when you enjoy that love, even death becomes tasteful, tasty. Death. А yes. На самом деле даже смерть, она может быть блаженной. That's why when Parikshit Maharaj died, he was smiling. Когда Парикшит Махарадж, он уходил из этого мира, он улыбался. Why he was smiling? Because for him, the biting of the snake was very tasty. Почему он улыбался? Его же укусила змея, это было очень больно. Because he enjoyed the taste of love. Но при этом он наслаждался вкусом любви. There are so many similar incidents, pastimes narrated in different scriptures. И на самом деле в Писаниях описано столько много примеров того, как преданные в блаженном состоянии оставляли тело. When Krishna was king of Dwaraka, at that time his childhood friend Sudama visited Dwaraka. Когда Кришна находился в Двараке, его посетил его друг Судама. And in Dwaraka there was opulence.
I mean, Krishna was every day, testing so many varieties of food. И на самом деле Дварака, она также была очень роскошна, и Кришна каждый день принимал очень роскошное блюдо. And poor Sudama took some cheap rice, chira. Но на самом деле Судама единственное, что он мог принести с собой, это очень дешевый рис. And when Sudama saw the building so opulent, and when Sudama ate food with Krishna, so opulent food, Sudama was hiding his cheap rice. И Судама он увидел, что Кришну угощают очень роскошными блюдами, и ему было стыдно угощать его этим рисом, он спрятал его под мышку. So Krishna asked Sudama, where is my gift? Но Кришна, он все знает, и он спросил: Судама, а где же твой подарок? Now Sudama was trying to hide his poor gift. И Судама спрятал этот подарок под мышку. But Krishna, he is God and he is controlled by love. He knows this friend has brought some cheap rice with love. Но Кришна, он верховная личность Бога, он знает все, знает сердца своих преданных. И он знал, что Судама принес ему с любовью этот дешевый рис. So he understood there is some morsel of cheap rice. So by force Krishna took that cheap rice. И Кришна узнал, где находится этот рис, и он просто вырвал этот рис. And with unlimited satisfaction and pleasure, Krishna ate one morsel of cheap rice. И с большим удовлетворением Кришна начал есть этот рис. And it was so tasty that even in Dwaraka he was eating so many nice food, but this cheap rice was the most tastiest. И для Кришны этот дешевый рис, он был даже вкуснее, чем все роскошные блюда Двараки. So where from the taste came? The taste came from love. Поскольку в этом рисе была любовь. So in so many pastimes, even in Chaitanya Charitamrita, Chaitanya Mahaprabhu was taking some uncooked rice from Shuklambar Brahmachari. И столько историй также описано в Чайтанье Чаритамрите, когда Господь Чайтанья, он брал испорченный рис у своего преданного. What is name? Вы издеваетесь? Shuklambar Brahmachari. Шуклабара. Yeah. So God is eating uncooked rice before cooking. На самом деле он ел рис, который уже не пригодный к еде. And without any mantra, Shuklambar Brahmachari did not offer to the Lord with mantra. He was carrying the bag, and from bag Mahaprabhu by force took some rice and ate. Chaitanya Mahaprabhu. И Чайтанья Махапрабху, он даже без всяких мантр, он брал этот рис и кушал его. So if somebody is non-devotee like Duryodhan, even if you give pizza, pasta or whatever, Krishna will not touch. Многие очень богатые материалисты, такие как Дурьодхана, они могут предложить очень роскошные блюда Кришне, такие как пицца, но Кришна он не примет это. But if you have so much devotion, even if you give one glass water with one tulsi leaf, Advaita Acharya was giving every day, Krishna was so happy to taste that water. Но если у вас есть любовь, и вы предложите Кришне немного воды с источником туласи, и Кришна с такой великой любовью он примет это. So that's why Krishna prefers simple loving dealings more than opulence. И Кришна, он предпочитает очень простые вещи, если там есть любовь, чем роскошным вещам, которым нет любви. When Krishna is in Dwaraka, there is opulence. Когда он находился в Двараке, он находился в роскоши. When Krishna is in Vaikuntha as Narayan, 400 Narayan, there is opulence. Также, когда он находится на Вайкунхе, как Нараяна, там тоже очень большая роскошь. There is love mixed with opulence. И там вперемешку является любовь и также роскошь. That's why original God doesn't live there. God lives there, but not original God. Но, конечно, Господь там находится на Вайкунхе, но это не изначальный Господь. Yeah, God is living there, but original God lives in Vrindavan. Изначальный Господь, он живет во Вриндаване. Yeah, because original God knows only one thing, pure love. Поскольку во Вриндаване все пронизано любовью. And he knows opulence can disturb pure love. И он понимает, что эта роскошь, она может беспокоить эту
Even in material world, if the girl knows this boy is very rich, the girl wants to marry a boy who is very rich. Say it again, please. In material world also, if a girl, unmarried girl, knows that this boy is very rich, Yeah. she wants to marry. She wants to marry rich boy. Даже в материальном мире, если вы хотите выдать замуж свою дочку, вы богатый человек, вы также ищете богатого человека, за которого можно выдать свою дочку. And if by chance the same boy become poor, there is divorce. И если, допустим, кто-то из супругов богатый, а кто-то бедный, это приводит к разводу. But if there is real love doesn't care all these opulence. Но истинная любовь, она не имеет никакого значения, богат человек или беден. The proof is Ramayana. In Ramayana, Ramchandra, he was king, he was son of king. Sita married Ramchandra. В Рамаяне описано, что Господь Рамачандра, он был императором, он был царем, и он женился на Сита-Деви. Yeah. Then after marriage, he became like a beggar. He became like a beggar. He went to forest. И после того, как они женились, он вынужден был уйти в лес, и он стал, по сути дела, в положении тех людей, которые просят подаяние. So anybody suggested Sita, you go back to your father Janak, King Janak. King Janak was Sita's father. He was a very rich king. Anybody requested, you can go to your father Janak. И Господь Рамачандра предложил Сите, ты можешь отправиться к своему отцу Джанаке, он очень богатый царь, ты можешь оставаться у него. But Sita refused. Но Сита отвергла это. I live in forest for 14 years. I live in forest for 14 years. Whatever my husband eats, I will be happy. Я буду жить с моим супругом 15 лет в лесу, и что будет кушать мой супруг, тоже буду кушать, остатки пищи буду кушать я. If Sita was living with her father Janak, she could eat everyday Rajbhoga, everyday nice food. She could stay in a nice building. Sita could stay very happily in the house of her father. Несмотря на то, что она могла бы жить в роскоши в доме своего отца и питаться прекрасной пищей, But because she loves Ramchandra more than her life, she ignored all these opulence. She was walking with Ramchandra, eating some, forest fruits and roots like this. но поскольку она любила Господа Рамачандру больше своей жизни, она отправилась с Господом Рамачандрой в лес и питалась очень простой пищей, плодами и кореньями деревьев. So that is real love. Это и есть истинная любовь. Real love is not possible in this material world. И эта истинная любовь, она даже невозможна в материальном мире. Because in material world, opulence and material assets covers our real love. Вот поскольку в материальном мире всем правит богатство, But in spiritual world, real love is possible. но в духовном мире истинная любовь, она возможна. And that's why we see even in spiritual world, there is gradation of love. First class, more pure, like this. There is gradation of love. И в духовном мире существует градация любви по ступеням от низшей к высшей. The love in Vaikuntha, love in Golaka is superior than Vaikuntha love. Все выше и выше от любви к Вайкунхе, к любви к Галоке. And Chaitanya Mahaprabhu came to distribute Golaka love, not Vaikuntha love. И Господь Чайтанья пришел для того, чтобы распространять именно любовь к Галоке, а не любовь к Вайкунхе. Yeah, and that is what we see in Vrindavan, that how Krishna is happy eating on leaves, eating on banana leaves, eating on some forest leaves, eating some fruits from forest. He is not waiting for golden plate. He is not waiting for golden plate. He is not waiting for a nice seat. He is sitting on a stone and eating some forest fruits on leaf, some banana leaf or some leaf. И мы видим на самом деле, что Кришна во Вриндаване, он вкушает не золотых подносов, а с простого бананового листа и кушает очень простую пищу в форме фруктов. И там нет такой, он может сидеть не на весасане роскошной, а сидеть просто на обычном лесном камне. And
whatever ananda, whatever pleasure he and his devotees are getting from the simple roots and fruits, even Brahma cannot imagine. И при этом он очень доволен, потому что ему дают эти корни и фрукты, лесные фрукты, его преданные, и он очень доволен этим, что даже не может сделать Господь Брахма. That is the taste of love. И это истинный вкус любви. So we have to achieve that love. И нам следует достичь такой любви. Then we are happy under any circumstances. При этом мы будем счастливы при любых обстоятельствах. Otherwise, no opulence can make you happy. И мы можем понять, что богатство, оно не сделает нас счастливыми. So there is little time left. I want to have some question or comment from you. У нас остается немного времени для комментариев и вопросов. Можете задавать вопросы. If you have any question or comment. Yes. Сказали о том, что из любви ничего не понимает Кришна. Как мы можем быть уверенными, что, например, много подношений делается в храмах, да? Заказать, например, подношение Господу, или же провести какую-то службу благоявную. Но как мы можем гарантировать, что это придет в бхакти? Как мы можем быть уверены, что Кришна принимает? Question about offering to Krishna with love. Sometimes when we come to temple, we would like offering something for Krishna, and we give wishes for offering. Пуджари, да, обычно мы передаем это? Например, в храмах очень много преданных приходят под это. Сами предлагают или через пуджари? И offering with by pujari. How we can know Krishna take this our offering or not? Actually, we can remain humble that maybe Krishna will not take. Мы на самом деле должны быть очень смиренны. Может быть, Кришна это примет, а может и нет. Because I am not devotee, I am rascal. So Поскольку я не негодяй, Krishna may not take. He may not take my offering. Кришна, он не обязан принимать мое подношение. But I love him, I am trying to offer. If he accepts, it is very nice. If he doesn't accept, what can I do? But I love him, so I unconditionally I offer. Но поскольку я пытаюсь полюбить Кришну, я очень надеюсь, что Кришна примет мое подношение. Даже если он не примет это подношение, я буду пытаться это делать. I am not a qualified devotee. I am a rascal, number one. So maybe Krishna will not accept. Я не квалифицированный преданный, я негодяй номер один. Скорее всего, Кришна даже не примет это подношение. But he is also very kind and merciful. God is very kind. Но он также очень милостивый и добр. Who knows, he may also accept. И кто знает, примет он это или нет. Anyway, unconditionally I offer. I offer without condition. Я ему делаю это подношение без всяких условий. That is love. Просто предлагаю любовь. С любовью. Is it clear, Prabhu? Это ответ на ваш вопрос. Я имею в виду, хорошо. Окей. Next question. Джари, и я пытаюсь предлагать мнения, мой духовный учитель. И здесь все, которые предлагают, я думаю, что они предлагают этими джайбадами самые любимые духовных учителей, и Кришна, я убежден, что примет. Prabhu said, if I offer something to Krishna first, who offering with first he offering to spiritual master. Nice point. Nice point. Да, это правильно. I am not qualified. Я не квалифицирован. I am not qualified, but I give to the secretary of Prime Minister, I give some gift to the secretary of Prime Minister.
he is qualified to meet with Prime Minister. Я лично не могу встретиться с премьер-министром, но я могу что-то передать через его секретаря. So through Guru Parampara, it can be accepted. Поэтому существует эта Гуру Парампара. But I should always think I am not qualified. I am Но not я должен думать о себе, что я не квалифицирован. It is by Guru's mercy, by Vaishnava's mercy, Krishna can accept. И по милости духовного учителя Кришна может принять это. Nice Принять point. это. А у меня вопрос такой. Он говорил о больших деревьях в Вриндаване, там какие чем водопады, красота. А Майяпур говорит, не маленький. А Майяпур не отличен от Вриндавана. И все эти деревья тоже не отличны. Я смотрю, дети играют на эти деревья так, как в Вриндаване играют пастушки. То есть, Вопрос тоже, рассказать, он житель Майяпура, что-то побольше о Майяпуре рассказать. Prabhu said about compare Vrindavan and Mayapur. Vrindavan have many trees, many water, fire. So what about Mayapur? Mayapur is not different from Vrindavan. Can you say something about opulence of Mayapur? Yeah, Mayapur is also very opulent. И Very на opulent. самом деле Mayapur он также очень богатый и роскошный. You see mango season, you have seen mango season here? Посмотрите на сезон манго, сколько здесь манго. Unlimited, very nice mangoes you get. Очень вкусные манго, их очень много. Jackfruits, Джекфрут. palm, big black. You have seen black palm, tal. Black palm, tau. Знаете, что это? Yeah, so many things are there in Mayapur also. And if you have love, it is also Vrindavan. It is more merciful than original Uttar Pradesh Vrindavan. Bengal, it is Gupta Vrindavan is more merciful. На самом деле Майяпур, он даже более милостив, чем Вриндаван. It is called Audarja Dham. Audarja Dham. Он называется, Майяпур называется Аударья храм, милостивый храм. Audarja means liberal, liberal. Аударья означает освобождение. See, in Vrindavan, when Krishna was breaking butter pot, jagud pot, then Mother Jashoda was pulling Krishna's ear and tying him with rope. But in Navadvip, in Mayapur, Chaitanya Mahaprabhu also in his childhood, he was breaking some pots. Sachi Mata did not say anything. К примеру, во Вриндаване, когда Кришна воровал масло, мама его споймала за ухо, привязала его к ступе и наказала. Но Господь Чайтанья, когда он совершал подобные шалости, разбивал горшки, мама Шачи, она на это не реагировала. So this is the symptom of Mayapur. Это особый признак Майяпура. Any other comment? Еще есть вопросы или комментарии? Prabhu. Есть ли разница между, то есть мы в движении Господа Чайтаньи, и значит преданных Вайкунхи и преданных Двараке, вы сказали, имеет примесь. Значит, то настроение Двараки и Вайкунхи Кришна, Господь Чайтанья не принимает с такого настроения с примесью Ашвари Гьяна, как есть в Двараке. То есть это бхакти не принимается Господом Чайтаньей. Можно так сказать? Question about compare mentality of Vaikuntha planetary system, Dwaraka, and Mayapur Dham. It means in Dwaraka we have some mentality of Aishwarya. It means Lord Chaitanya not take this mentality Aishwarya. No. Lord Chaitanya, he doesn't prefer Aishwarya. He prefers simple life, simple life. Да, Господь Чайтанья действительно не принимает вот такую роскошь, он предпочитает очень простую жизнь. We had nice building not for us. It is for outside people, outside
Kolkata people, Bombay people, for them. You means Gita Bhavan and our Bhavan, yeah? Yeah, our buildings is not for us. Of course, we are worshipping God, we are worshipping Krishna, but it is a preaching technique, it is a preaching tricks to attract materialistic people. Многие вещи здесь в Майапуре кажутся роскошными, например, все вот эти баваны для гостей или наш храм, но это делается лишь для того, чтобы привлекать людей. Otherwise, Chaitanya Mahaprabhu was living in a cottage. Но на самом деле Господь Чайтанья, он может жить в очень простых условиях глубокой хижины. Prabhupada started this Bhajan Kutir, the first ISKCON temple in Mayapur. Все прекрасно знают Баджан Кутир Шрила Прабхупады, откуда начинался здесь ИСККОН. Это очень простое жилье с соломенной крышей. But if Prabhupada was living in this Bhajan Kutir, preaching could not be done. Preaching, nobody will come to. Но если мы будем строить такое жилье с соломенной крышей, то наша проповедь для тех людей, которые будут сюда приходить, наша проповедь не будет развиваться. So just like for catching fish, you give some food and catch fish. So for catching devotees, I mean those who are bewildered by Maya, to catch them, we have to build so nice temple, so nice guest house. Например, если вы хотите споймать рыбу, вы не поставите голый крючок, вы обязательно делаете какую-то роскошную наживку для того, чтобы рыба клюнула. Точно так же здесь в Майапуре мы создаем такие прекрасные условия, чтобы привлечь этих людей, которые вооружены внешней энергией Господа. Hare Krishna. So, can I stop here? Можем закончить? Вопросов нет? Thank you so much, Prabhu. ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की, काशियान यात्रा की, श्रील प्रभुपाद की, हरे कृष्ण। श्रीमद् प्रभु की श्रील प्रभुपाद की और